Молода матуся Дарина мало не щодня святкує день праски. Праска запевняє один із головних електроприладів у будинку, адже робить шлюб ідеальним. Мама мені завжди говорила, що мужчина має бути не тільки ситим, а найголовніше він має бути постіраним. и выглаженным. Так как его внешний вид это в первую очередь, конечно же, твое лицо. Лицо его женщины. Тому в первые дни подружного життя девчина заменила старенькую праску на новую. Новый прилад – багатофункціональний, И это, запоминает Дарина, полегшує процесс просувания. С помощью этого утюга я хорошо отпариваю вещи, отглаживаю. Я могу самые мелкие э, детали одежды выгладить. А еще экономит час молодой мамы. В минуту 3-4 в Є ще я можу погладить. Детські, детські мужські рубашки, звісно, це отдельне іскуствие. Швидкість прасування одна із основних ознак якісної праски, пояснює сніданку консультант відділу побутової техніки. І наголошує, залежить вона здебільшого від так званого парового удару, тобто сили і кількості пари під час прасування. Чи більше паровий удар, відповідно, тим краще будуть виглажені ваші речі. Інша важлива ознака якості електропрасок підошва приладу експерт рекомендує використовувати титанове або керамічне покриття. Кераміка не залишає на одязі лоску, ніякого блиску, добре вигладжує, а титанове разом із хорошим ковзанням воно не царапається взагалі. А ще консультант радить обирати праски із функцією автовідключення, особливо тим, хто страждає на забудькуватість. И у нас у гостях експерт мережі магазинів побутової техніки Мар'яна Корут. Доброго ранка, Мария. Доброе утро. Ну давайте будем говорить об утюгах. Сегодня день рождения у него, так называемый. у нас есть несколько образцов. И последнее, что прозвучало в сюжете, автоотключение. Это действительно очень важно. Да, автоотключение на самом деле очень важно по одной простой причине, потому что если люди куда-то там спешили на работу, оставили его вот 30 секунд в таком положении, да. либо же 10-15 минут в таком положении, он автоматом выключает. Если есть эта функция, утюг насколько дороже будет? Ну, порядка на 500-600 гривен. Ого! Ну, <laughs> да. Важная функция. Это безопасность. А знаешь, уедешь куда-то, там, так, выкучу утюг, не выкучу. Это же как, как риторический, ну, принципе, классический да. вопрос. Жизни. Да, потом дороже обойдется нам. Ну, да. ну, а давайте теперь начнем с основных функций утюга. Как правильно его выбирать? Смотрите, при выборе утюга, в первую очередь, на что следует обращать внимание, это на мощность и на подошву. Мощность утюга будет от 1500 до 2400 киловатт. Она зависит от того, какие вещи вы будете гладить. Если же мы будем гладить шелковые вещи, либо лен, нам надо утюг с большей мощностью. Mm -hmm. Точно так же при выборе утюга надо обращать внимание на подошву. А, Бывают несколько видов подошвов, то есть бывает антипригарное покрытие, которое не оставляет э, блеска, бывает керамика, mm -hmm. которая легко скользит. Точно так же по керамике, на керамике сейчас делают вот эти да, вот углубления. Углубление, что оно дает? Благодаря ему создается воздушная подушка, и утюг легче, легче скользит по ткани. Uh -huh. И бывают э, алюминиевые подошвы, но они сейчас идут с напылением. Почему? Потому что так как алюминий, он очень быстро изнашивается. Если гладить металлические пуговки, потом начинается пригорание. Соответственно, вот это напыление, оно продлевается срок службы самого утюга. Uh -huh. То есть на это в первую очередь стоит обращать внимание. И, конечно же, на паровой удар. Чем больше паровой удар, тем быстрее и лучше оно разглаживает ткани. Отлично. Давайте тогда еще вернемся к первому. Все-таки мощность утюга. Тем она выше, тем больше потребляет он энергии, да? Ну, а чем быстрее вы погладите вещи. Как можно вот это все вот вместе скомпонировать, чтобы и мощность была хорошая, ну и, конечно, электроэнергия потребления тоже очень важно. А, ну, смотрите. Очень дорого сегодня. А можно точно так же рассматривать утюги с большой мощностью, но у них будет идти хорошее на покрытие утюга, либо же можно рассматривать утюги с парогенератором, которых сегодня здесь не представлено, но они благодаря Своей мощности, благодаря хорошему паровому удару и благодаря большому контейнеру для воды, прогладит большие вещи. Их не надо будет сортировать. У меня такой был утюг. Вообще с ним постоянно не были проблемы, знаете. Ну классно, что он там да, действительно парит, но он постоянно, вот, знаете, откуда-то появлялась ржавая вода, потому что уже воду супер чистую заливали, и все, но с ним действительно были проблемы. А, потому что все утюги раз в полгода желательно их прочищать. Почему? Потому что некоторые бывают утюги, у которых идет специальная. А стержень, которые чистят от налета, то есть они идут достаточно узкие, вода, когда протекает то есть через них, она очищается, Чисто. да. Но если даже взять обычные утюги, продаются специальные средства для очистки, uh -huh. которые раз в полгода заливаете, выбираете там максимальную температуру, температуру вся и ржавчина с утюга выходит. Мы заливаем в резервуар, я так понимаю, да, да и Резервуар, его объем, насколько это важно? А для того, того, сколько вещей вы гладите. Если на малое постельное количество Постельное белье, воды, например. Ну, постельное белье желательно, чтобы побольше, либо же если это мамочки, у которых много детей, то лучше уже тогда брать утюг с парогенератором. Если говорить о подошве, как ее правильно чистить? А Специальный карандашик, который стоит достаточно недорого. То есть, если что-то пригорело, не дай бог, да? Специальный карандашик, который продается вместе с утюгом в магазинах, либо, да? Ну, не вместе, он отдельно, но как бы он продается с легкостью. Может, есть какие-то народные методы, как дома, с помощью мужа А, Нет, можно с помощью почистить. Мама, кстати, посоветовала. а то уже берется соль. На тряпочку проводите утюгом, все, и подошва угу. достаточно чистая. Но... То есть горячим утюгом, правда? А, горячим утюгом, угу. но единственное, есть очень нежное покрытие, такие, как бывает, допустим, керамика. Если сильно надавить, оно может просто повредить саму... Соль может повредить. Да. Если Поэтому... говорить, да. А все-таки лучше покупать специальные средства, потому что народные методы. Длина шнура насколько важна? А Длина шнура ну, точно так же. Его. А, смотрите, для безопасности идут специальные шарики, то есть они не а, рвутся, вот эти шнуры сами uh -huh. по себе, и очень удобно скользят, то есть удобно пользоваться. Но для шнура бывает от 90 сантиметров до 2 либо трех метров. Чем длиннее, тем лучше. А тем удобнее, потому что вы не привязаны к резетке и вы можете гладить в любом удобном для вас месте. Ну и сегодня в день рождения утюга, так называемый, мы не сможем не рассказать зрителям историю о том, как появился утюг и кому мы должны быть благодарными за изобретение, за изобретение такой безумно полезной и удобной вещи, как электроутюг. Давайте смотреть сюжет, потом возвращаемся к нашему разговору. Нагрівати праску на печі, засипати у неї гарячі вугілля і навіть заливати керосин або спирт. Ще 150 років тому прасувати речі було справою не з простих. Мабуть, так усе і лишалось, якби не винахід американця Генрі Сілі, який 6 червня 1882 року запатентував першу електричну праску. У середину перших електропрасок були вмонтовані вугільні електроди, що нагрівалися за допомогою струму. У винаходу Генрі Сілі були й свої недоліки: вага майже. 7 кілограмів тривало нагрівання, проте перша електропраска зробила технічний прорив і поклала початок для удосконалення, а потім і створення звичайної для нас праски. действительно стоит сказать спасибо, потому что жизнь стала намного легче, когда появились такие утюги. Но тем не менее не все, когда выбирают утюг, делают это идеально и совершают определенные ошибки. Вы знаете о них? Вы можете рассказать, что а, стоит, да. чего не стоит делать? Очень многие люди думают, что если утюг там купить подешевле, то есть он будет гладить точно так же, как и утюг там, который будет стоить там на 500 гривен дороже, покупая вот эти же самые обычные алюминиевые утюги. Да, они стоят недорого, потому что это самая дешевая подошва, которая есть, но она очень быстро изнашивается, когда гладишь металлические пуговки. Оно царапает утюг. Потом оставляет блеск на шелковых вещах, оставляет блеск на шерстяных вещах. А потом, когда создаются вот эти царапины, в них попадает ткань, создается неприятно. То есть утюг царапается, быстро изнашивается. Соответственно, как мое мнение, то есть проще за 500 гривен заплатить за утюг дороже, нежели потом покупать новые вещи. И она дольше правда, будет служить нам, правильно? Да, конечно. Э, смотрите, есть еще тяжелые утюги и легкие утюги. На это... О, вот, да, они разные по весу. На это стоит обращать внимание или нет? А это полегче. А, да, смотрите, если взять тяжелый утюг, а, им будет проще чистить, если вы просто гладите на гладильной доске. Но, если вам надо, допустим, погладить там тюль вы хотите, что погладить паровым ударом, кстати, если будут сказать, которые носики идут в каждом утюге, хорошо разглаживают. То вам проще же будет сделать это более легким утюгом, нежели тяжелым утюгом. Почему? Угу. По тяжелым, потому что вы не сможете долго стоять с поднятой рукой для того, чтобы разгладить какие-то деликатные ткани. У вас нет. Спасибо большое. По-моему, я узнала о бутюгах больше, чем за... за то, сколько я живу в общем. Вообще, в принципе, своей сознательной жизни, когда научилась гладить. А что мы знаем, да, будь в х Вот пишут, пишут, братва из 90-х. пишут, мы по-другому, принципу, выбирали утюги в 90-х, Но это другая история совсем. А да, абсолютно сейчас... другая. Я нагадаю, у нас у гостях була эксперт побутовой техники Марьяна Курд. Говорили мы про те, як правильно обирати праску, на що звертатись.